Не знаю даже, с чего начать. Все это началось, когда мне было 12 лет. Я тогда по возможности старался ездить к своей тете и навещать ее. В тот день я поехал к ней после окончания 6 класса. В тот день я был очень рад тому, что школа закончилась, а значит можно было сидеть в компьютере сколько угодно. Когда я пришел к ней, все началось с разговора. «Ой, привет, а я даже и не знала, что ты сегодня придешь». «Да ну, я решил тебя навестить». «Ох, а я только с ночной. Ты иди чайник поставь, а я еще посплю». «Хорошо». Тогда я разулся и пошел ставить чайник и решил ненароком позвонить своим друзьям и начать вместе играть. Через время чайник уже вскипел, и я налил себе чаю и пошел к компьютеру. Там я провел весь свой день. Ближе к 12 ночи все ушли спать, а я сидел и смотрел видео. Попалась мне реклама, и я остановил видео, чтобы сделать себе кофе. Но вдруг я услышал маленькие постукивания. Я невзначай подумал, что это в рекламе, и продолжил делать кофе. Но стуки повторились, и тогда я решил проверить, что там стучит. И к моему удивлению, реклама была на паузе. Что тогда стучало? Стуки повторились уже с кухни, и тогда мне стало не по себе. Но я постарался найти объяснение этим стукам, и списал я все это на глюки от недосыпа. На следующий день ничего не было, как и после него. А вот когда моя тетя уехала в ночную, началась полная ахинея. Той ночью я сидел и болтал с другом. Его родители уехали, и мы могли болтать долго. Но через время ему захотелось спать, и мы попрощались, и я пошел смотреть видео. Но вдруг через время послышался еле слышный скрежет и постукивание. И тогда я уже не мог списать это на видео или глюки, ведь вкладка с ютубом была закрыта, и глюков не могло быть, так как я проспал весь день до вечера. И тогда мне стало страшно, ведь объяснить я не мог. И как вдруг раздались громкие удары по стеклу, и тогда мельком через штору я увидел это. Скрюченные пальцы, невероятно большие руки и лицо. Оно было без глаз и без ушей, и гниющее местами. Было видно череп и челюсть без кожи. И когда раздался еще один удар, я услышал тихий треск стекла. Я понял, что еще один удар оно не выдержит, и тихо побежал в ванную. И когда я закрылся, я услышал треск разбитого стекла и тяжелые шаги. Я сидел и не мог дышать или даже пошевелиться. Я молился, чтобы оно меня не заметило. Вдруг я увидел тень над дверью в ванной. Она остановилась у двери и принюхивалась. Тогда я чуть не потерял сознание, но оно пошло дальше, и тогда я уже вырубился. Проснулся я от того, что моя тетя кричала и звала меня. Когда я вышел, то я увидел, что произошло. В комнате был беспорядок, стекла разбиты, шкаф был на полу, и все вещи были разбросаны. На кухне ничего не было тронуто, кроме стульев и ножей. «Ох, что же тут произошло? Ответь мне, пожалуйста». «Я не знаю. Я сейчас тебе все расскажу. Ну давай». После рассказанной истории я, как и думал, она не поверила. Но она подумала, что это все сделал я, и, отругав меня, отправила обратно домой. Когда я приехал, то был уже вечер, и подруга бабушки удивилась моему раннему приезду, и тогда я ей все рассказал. На мое удивление, она рассказала мне очень интересную историю. «Ты вот знаешь, у нас тут в деревне нечисть обитает. Да непростая. Она кого увидит, затем и будет гоняться, пока ее жертва не убежит.
или пока она не найдет себе другую жертву. Тот, кто стучался и ворвался к тебе, зовется Стукач. Он много кого преследовал, но вот за что тебя выбрал, я не знаю. Но знаю одно: тебе нужно найти другую жертву или просто прятаться. Но коль ты домой идешь, знай, твоя бабушка уехала, и дома ты будешь один. Так что можешь у меня остаться, коль хочешь. Да, мне не хочется идти домой и быть там одному. Спустя время я уже сидел у тети Вали и слушал, как правильно закатывать огурцы. Но я тогда думал об одном: что мне делать, и правдивая ли история, или эта старушка решила подшутить надо мной. Этого я не знал. Когда тетя Валя ушла спать, я тогда сидел на кухне и думал о своем. История как-то сама забылась. Но когда я услышал стук по деревянным бревнам, я сразу все вспомнил. И тогда мне пришла очень плохая идея. Я решил попробовать отдать тетю Валю этому существу. Ведь сама бабушка говорила, что она ненавидит эту бабку и давно бы убила, только здоровье не позволяет. Да и сама она мне не нравилась. Но в своих мыслях я пропустил то, что оно уже почти разбило тряхлое стекло. И когда я встал, то осколки полетели прямо в меня и порезали щеку. И тогда я побежал к тете Вале и стал ждать его. Тетя Валя спросонья спросила, что я тут делаю. Но она не успела договорить, как на нее напрыгнуло то существо и вонзило свои когти прямо старушке в череп. И тогда я воспользовался моментом и убежал. Я не знал, куда бегу, но прибежал я тогда к соседям, и мне открыл мужик лет 40, и даже не расспрашивая впустил. Мне казалось, он понял, что произошло, и поэтому он зашторил все окна, отвел меня в комнату без окон, где я провалился в сон. На следующий день была возня с полицией и скорой. Но меня никто не расспрашивал, и через время они уехали. Приехавшая бабушка удивилась моему виду и стала расспрашивать меня, но я ничего не сказал. Послушайте, и если вы услышите за окном скрежет или постукивание, то даст Бог вам удачи. Если вы выживете, то бегите, но так, чтобы оно вас не нашло.